В первый день участие принимают более 120 спортсменов из разных регионов страны. Республика Мордовия, Северная Осетия, Алания, Дагестан, Чеченская Республика. Соревнования проходили в 7 весовых категориях. Так, например, в весе 60 килограмм выступил наш земляк Джабраил Албагачиев, который показал хороший уровень мастерства и одержал верх. Атлеты отмечают, что для них подобные мероприятия – хорошая возможность показать себя и набраться опыта. Поединок оцениваем хорошо, отлично. Соперник тоже неплохой. Надо было по-любому выйти, бороться и выиграть. Каждый год здесь борюсь. Очень хорошая организация, хорошая конкуренция. Все отличные. Никого слабого здесь нету. Нужно со всеми жестко бороться. Соревнования продлятся 2 дня. В первый день на татами вышли атлеты в весовых категориях 60, 66, 90 и 100 килограмм. На второй же борьбу продолжат спортсмены в весах 73, 81 и выше 100 килограмм. В этот день пройдут как предварительные, так и финальные схватки за звание мастера спорта России. Турнир организован на очень хорошем уровне. Гости, представители все очень довольны приемом. На соревнованиях присутствуют гости из Москвы, Башкирии, Мордовии и ближайшие соседи Северокавказского региона, что говорит о масштабе мероприятия. На этот турнир приезжают сильнейшие спортсмены из региона и другой части России. И мы каждый год проводим его на хорошем, высоком уровне. Мероприятие посетил и министр спорта Ингушетии Руслан Белхароев. Он отмечает важность проведения такого значимого события для развития дзюдо в регионе и России в целом. У нас дзюдо с хорошим темпом развивается. Буквально месяц назад до 23 лет у нас общекомандная, до 23 Россия, команда дзюдо Ингушетии выиграла. Из-за этого у нас хорошим темпом идет дзюдо в гору. Победителей ждет денежное вознаграждение в каждой весовой категории. Размер премии зависит от места. Тренеры отмечают, что такие призы способствуют развитию спорта и поддержке спортсменов в их дальнейших тренировках и выступлениях. Адам Гуражев, Мухаммад Интиев, Магаз 24.